В Венеции появился новый звездный житель – дельфин Афалина по кличке Миммо. Каждый день он устраивает настоящее водное шоу, играя в лагуне и прыгая возле лодок. Местные жители и туристы в восторге. Миммо стал настоящей достопримечательностью. Но есть и тревога. Интенсивное движение катеров и моторных лодок может быть опасно для дельфина. Миммо рискует получить травмы из-за винтов и сильных волн. Зоологи призывают к осторожности и вниманию на воде. Достаточно всего лишь снизить скорость, чтобы защитить его. Чтобы Миммо продолжал радовать людей и оставался в безопасности, берегите природу. Она доверяет нам, и мы должны это уважать.